Так, ну это будет видео про стук распредвала. Из-за чего он стучит, нагревается и подстукивает периодически. Сейчас увидите. Стойка магнитная. И покажу, из-за чего он у нас стучит. 0. Отожму сейчас отверточкой. Я думаю, было видно перемещение. И посмотрим, насколько. И вот вам, пожалуйста, 6 десяток. 6 десяток осевое перемещение. И вот он ходит у нас по оси вот так вот и подстукивает. Из-за этого, кстати, и увод ремня, жрет ремень. Вот это такая есть проблема на этих машинах. Надо брать, снимать, торцевать крышку, убирать люфт лишний.